Ну что ж, с чего начинается родина, знает каждый. С чего начинается печка, знает очень редкий человек. Поэтому, наверное, и начну свой рассказ. Первоначально всем привет. С вами опять Артем. Печки-лавочки. Это те, которые занимаются кладкой печей, каминов, а также комплексов барбекю. Которые не занимаются выращиванием свиней, поросят, цыплят, курей, индюков и всего в том духе. Сразу же говорю, ни у кого канал мы не крали. Наш канал уже долгое время существует. На нем огромное количество подписчиков, поэтому не надо нас лишний раз наезжать. Сегодня мы на новом объекте будем делать отопительную каминопечь, маленькую, 3 на 3 кирпича. Примерно ту, которую мы делали вот буквально там ролик назад, можете посмотреть. Но будем делать опять же внутренние изменения, будем делать какие-то поправки. В принципе, то, что мы любим делать, чтобы не делать однообразное, потому что необходимо что-то постоянно модернизировать, что-то пробовать, дабы добиться большего, лучшего результата по прогреву, по обогреву, по выделению тепла и все в том духе. С чем будем работать? Ну, работать будем с витебским кирпичом. Якобы цех номер 1 с фаской. Ну, про фаску отдельный разговор, даже не хочу углубляться в это. Данную продукцию нам поставляет магазин Пропечкин. Вот их информация, вот такие вот они молодцы. Стоит им только позвонить, сказать, необходимо то, туда. И в течение 2-3 дней у вас все это будет. Поэтому магазин очень классный, мне он очень нравится. Ну а вам, тем, кто придет туда и скажет, что вы от канала Печки-лавочки, еще получите прикольную скидку и хороший подарок. Ну это все лирика, это все реклама, за которую мне, конечно же, проплатили. Сейчас покажу, где, что, из чего будет делаться. Домик небольшой, поэтому и печка здесь будет небольшая. Вот такое вот небольшенькое помещение. Здесь стояла вчера еще старая печка. Сегодня ее уже уложили, уклали, вынесли, выбросили. Поэтому сейчас будем здесь размечать, разлаживать первый ряд на сухую, чтобы понимать, какое смещение куда. Потому что нам необходимо выйти в старый дымоход, который здесь существовал. Поэтому сейчас это все будем размерять, раскладывать. В общем, первый день он всегда такой. Это пристрелки. Это наладка оборудования, наладка всевозможных углов, карнизов, чтобы понимать, какие сделать сгоны, какие сделать фаски, какие сделать выборки. То бишь первый день это всегда такой, как пристрелочный. Максимально все, что будет происходить, я вам покажу, расскажу. Какие-то моменты, на которые необходимо уделить особое внимание, также объясню, расскажу и покажу. Поэтому вам желаю всем хорошего просмотра, заваривайте чай, кофе, все, что хочет. Оставайтесь с нами, мы, в принципе, начинаем. Ну и как можете заметить, первые ряды уже лежат, поскольку здесь фундамент был относительно маленький по сравнению с нашим размером печи. Поэтому вышли с положения таким расчетом. Мы мало того, что первые кирпичи на фундаменте, которые стоят, мы их выдвинули. Плюс мы выдвинули еще на 4 сантиметра каждый из этих вот кирпичей, для того, чтобы сделать карниз по двум сторонам, в принципе по 4 сторонам. Но впереди, видите, мы еще такую сделали небольшенькую каминную полочку. Да, изловчились, изрезались такими маленькими полосочками. По-моему, прикольно, симпатично получилось. Поэтому поднято уже 5 рядов за день. Сейчас все это будет закладываться. И уже формироваться сам зольник. Вы же помните, да, что в размерах печи 3 на 3 кирпичи вот эти, которые ложковые, скажем так, они все срезаются на сантиметр, для того, чтобы швы были везде ровненькие, аккуратненькие. Поэтому размер печи получился 75 на 75 сантиметров по кругу. Здесь для упора сделали такую прямую досочку, чтобы все было идеально, просто перфективно. Поэтому что створили за сегодняшний день. Парни до этого подготовили немного, поэтому работа уже была подготовлена, скажем так. Тавтология, но как есть, так есть. Поэтому
там залаживается, все это закрывается бутовкой и делается уже наша зольная камера.
Ну, наверное, чтобы не было просто обычного дикого молчания, потому что многие же говорят, уже хватит болтать, просто делай в таймлапсе и все. Вот таймлапс вам будет вставлен до этого, ну а так сейчас немножко расскажу, что происходит. Потому что мы перекрыли уже саму топку 188 плитой, ША-188. Сверху еще один ряд кирпича. Ну, так надо, так лучше делается, потому что плиты имеют свойство лопаться, все лопаются. Здесь кирпичики подрезаны для того, чтобы получился вот такой канал. Канал 130 сантиметров. Миллиметров, извиняюсь. А то сейчас начнете. Здесь сейчас вся печка будет разбиваться на равные части, на равные каналы, для того, чтобы сделать подъемные, опускные каналы, чтобы сохранить температуру. В печи, как вы видите, мы сделали такой небольшой карнизик. Сейчас карниз будет переходить в такую углубленную полочку. Такая вот будет полочка с углублением, чтобы можно было что такое поставить чуть больше, чем коробок спичек. Перекрыли мы все это клином. Все как красиво, все надежно. Потом печурка наша растет. Уже установили одну прочистную. Ну, по поводу одну, она здесь, в принципе, будет одна, единственная. Поэтому пока что так все у нас получается, все вот так вот растет. Из такого что-то важного, ну, обязательно делать этот скос, чтобы огню был вот этот разгон, чтобы он не бил в стенку у вас, а именно под разгоном поднимался вверх. Это очень важно, это прям нужно делать, это и делайте. А из таких больше элементов, чтобы что-то интересное рассказать, пока ничего такого нет.
Поскольку дальше уже снимать с телефоном нет вообще возможности, он уже не снимает оттуда. Точнее, в том ракурсе. Показываю вот, что получилось по концовке. Вот такая вот штукенция. Сейчас это все будет перекрываться. Уже стоит задвижка. Там, надеюсь, видно внизу, что творится. То же самое и там, надеюсь, видно все, что творится. Вот такая вот штука получится у вас внутри, если вы будете делать такую же самую печку. Перед перекрытием все, повидите по кругу, обязательно укладывайте суперсил, либо базальтовый картон, для того, чтобы минимизировать температурное расширение, потому что весь огонь будет хлестать напрямую вам в перекрытие. Поэтому вот так получилось именно сверху. Но общий вид, полный вид потом покажу. Ну что ж, еще раз. На данном объекте это уже последний раз. Всем здрасте, с вами я, Артем, Печки-лавочки. Все мои контакты находятся на главной странице канала. Если кто еще не знает, то они там. Номер телефона указан, поэтому WhatsApp, Viber, Telegram, все туда же. Пишите, звоните, заказывайте, делайте. За данной ширмой спрятана каминопечь 3 на 3 кирпича. Как мы ее делали, в принципе, если отмотать, все будет видно и понятно. В данный момент мы ее пока скрыли от хозяина данного дома, который идет там уже на подъезде. Поэтому пока без него снимаем, но уже, как говорится, его реакцию мы увидим потом, когда он сорвет все это украшение, всю эту небесную вуаль. На данную печь ушло 700 кирпичей красного, в районе 100 шоколада, одна прочистная, одна поддувальная, так, топочная, максимальная на эту печку это был 240 Везувий. И две задвижки. Одну задвижку мы поставили здесь как основную, а вторую задвижку установили на втором этаже для того, чтобы температура, которая будет собираться в дымоходе, все равно она будет собираться, чтобы хоть как-то ее отсекать и задерживать. Поэтому в данный момент сейчас ждем хозяина, дадим ему возможность все это сорвать, пускай сам смотрит, пускай видит, пускай мы услышим, надеюсь, увидим какие-то реплики. Потому что самое первое впечатление, оно обычно либо самое правдивое, либо ты хороший актер и это пытаешься скрыть. Поэтому пока что нажимаем паузу и ждем хозяина. Так, хозяин уже на пороге, вот пускай вот сейчас сам все снимает и смотрит. Заходите, срывайте, это уже ваша. Уже как есть, так есть. Ни хуже, ни лучше ничего не будет. Ну и по возможности пару слов об увиденном, об услышанном, об ожидаемом. Ну, ожидал я, знал, что ожидал. На канал я еще подписан. Когда у тебя, Артем, было подписчиков-то еще меньше 1000. Да? Так что, да, я еще помню. 17 или 18 год. О, давно. Давно, да. Поэтому красота. Нравится? Очень. Тогда официально поздравляю уже тебя с твоей печью. Спасибо. Надеюсь, Большое. будет тебе служить долго, верой и правдой. Я тоже. Долго ролик затягивать не буду, поскольку хозяин не хочет быть в кадре. Ну, это мнение его и желание, я не имею права не заставлять, не предоставлять. Сейчас растопим, покажем, как она горит. На этом уже за кадром я объясню, как, что, зачем, почему, чтобы не затягивать ролик, пока зажигаем. Ой, какой я пыльный. Пых-пых-пых. Здесь открыто, здесь закрыто. Здесь Махмуд. Поджигай. Абдулла. Ай, пальцы. Было все так красиво сложено. Ну, лучше распал-то. Потому что нас подгоняет штормовое предупреждение. Времени крайне мало. Да. Кому-то под крышей, кому-то ветер в лицо. А я шпарю, да. Поэтому сейчас мы по-быстренькому его раскочегарим.
На все про все ушло сколько дней? 6-7 недели, короче. С момента приезда, да, неделя. Ну, с разбором, да. Поэтому вот он. А, кстати, да, пока снимаешь, можешь показать внешний вид, как она и что и получилось. А то мы же ее так и не показали. Так, есть небольшие орехи по кирпичу у нас. Внутренней части. Печка уже разгорается, уже хорошо. Потом даем ей мартеновскую тягу. Вот. Как-то так. Сейчас немного уберу от стекла сырость. Потому что, как я говорил, сразу первая сырость садится на стекло. В любом случае ей там так проще, потому что перепад температуры. Поэтому убираем сырость. Теперь даем огромную тягу, чтобы все туда. Вот такая красота. Кто сказал, что свежесложенные печи должны дымить? Вот вам здрасте. Поэтому всем огромный привет. С вами был Артем, печки-лавочки. Ребята, бригада за кадром. Всем мира и добра. Пока-пока.